Всем доброго утра, доброго раннего утра. Дорогие друзья, прежде чем начать с вами беседу, я хочу показать вам кое-что. Я думаю, вы привыкли уже к этому. Естественно, это фотографии, чтобы не было номера телефона, потому что не стоит. Много всяких глупых людей, которые с радостью поганят настроение людям, увидев их личные данные на моем канале. Прочитаю немного. Потом пошло-поехало, говорит она, после некоторого времени. Я поняла, что удрученность, безысходность, отчаяние сменилась на радость, надежду, желанием дышать на полную грудь, жить счастливо и источать счастье. Я стала спокойной. Меня не волнуют вопросы, по которым я переживала раньше. Самое главное сейчас для меня – это я и мое личное счастье. Инга, самое парадоксальное, я чувствую, как будто мне снова 25 лет, как будто бы вовсе не было 18 лет кошмара, мытарства и страданий, фантастика. У меня столько эмоций, невозможно изложить. Далее. Уже другое СМС. Доброе утро. Хочу поделиться с вами хорошей новостью. Я нашла работу, именно ту, которую так хотела. И все благодаря вам, Инга, и вашим силам. Как вы и сказали, потихоньку все налаживается. Спасибо вам большое. Читаю далее. Аж написано несколько раз. Человек, наверное, переживал, что я не прочитаю. Спасибо вам за все, что вы делаете для нас. Скажите, Инга, а нам можно будет иногда писать вам и обращаться к вам? Благодарю за все и желаю вам много терпения, крепкого здоровья, благополучия, достатка вам и вашим родным. Мы вас очень любим, уважаем и ценим. Огромное счастье, что вы есть в нашей жизни. Благодарю за все. Дорогие друзья, мне кажется, вы привыкли на моем канале читать очень много СМС от людей. Это все светлые, приятные люди. Это все люди, состоявшиеся в жизни. Это все люди уже зрелые. Понимаете, это не школьники, это не студенты. Это люди, которые самодостаточные, люди, которые добились многого, люди, которые прошли много боли и ценят, и видят. Вы знаете, что самое ценное в моей работе? Это то, что не просто люди ко мне приходят и получают то, что просили. Они привязываются ко мне и считают меня своим другом. Вот это самое приятное. И я заметила такой феномен. Очень страшно становится им при слове, что мы заканчиваем с вами работу. А работу заканчивать нужно, потому что когда есть результат, когда уже все хорошо, закрывается работа. То есть, вот смотрите, изначально начинается очищать жизнь человека. Я уже вам объясняла, рассказывала, помните мой прямой эфир «Доверься ведьме», почему вначале надо перетерпеть трудности, потом легче и так далее. И когда уже весомые перемены начинаются, а у каждого человека свое время, иногда бывает момент, когда люди говорят, вот видите, у всех вот получается, а мне когда? Я говорю, мы с вами работаем неделю, понимаете, неделю всего лишь, а с ними я работала 3 месяца с чем-то. Поэтому у них получается, и я делюсь результатом, чтобы это для вас было стимулом жить. Дорогие друзья, не мне это надо, вам это нужно, чтобы это был толчок, чтобы вы в себя поверили в свою судьбу, чтобы вы не боялись перемен, потому что люди не всегда готовы принимать перемены и счастье. Мы говорим, что мы хотим быть счастливы, но иногда счастье нас пугает. Мы так привыкли быть несчастливы, что нам кажется, что это какой-то подвох.
Вообще есть такое понятие в психологии гнать счастье. Человек считает, что если сейчас он испытает это ощущение счастья, то потом это закончится, будет такое же мучение, такая же душевная боль. Так лучше сейчас выгнать это счастье, чтобы потом не мучиться. И многие женщины не принимают ухаживание хороших мужчин, достойных мужчин, боясь подпускать их близко. Потому что в жизни было столько подонков, что они просто не верят, что их искренне любят, что этот человек им принесет счастье, что этот человек сделает их счастливыми. Они гонят этого человека из жизни. Много лет он пытается достучаться, объяснить. Вот упорство, может, иногда и побеждает. Но чаще всего женщины, которые пережили много боли от мужчин, они гонят счастье от себя. Вот точно так же происходит с человеческой психологией. Как только начинается хороший счастливый период, начинается страх. А вдруг это закончится? А вдруг это быстро закончится? А вдруг сглазят? А вдруг что случится? То есть боимся принимать счастье, а надо уметь принимать счастье. И люди всегда, я замечала, когда я говорю, что я закрываю работу с вами, кстати, хочу те, с которыми я работаю, если вы пишете, дорогие друзья, иногда я отвечаю в течение нескольких дней, не переживайте, я всем отвечу. Просто бывает иногда завал. Вот сейчас уже накопилось больше 100 уже СМС на сегодня, на которые я еще не отвечала. Я вот сейчас постепенно отвечаю. Ужасно устала, голова уже разболелась от напряжения, но отвечаю. Тем, кому я не ответила, я отвечу. Самое главное, у вас в жизни идет процесс. Главное не болтать, не говорить, не сидеть, переписываться. Главное, что у вас идет перемена, и вы это видите. Есть люди, которые приходят и потом больше не пишут мне. Через некоторое время случайно мне в форуме, мол, вы знаете, я вот была у вас год назад, мне все так хорошо сложилось, я просто не стала вас беспокоить, спасибо большое и так далее. То есть и такие моменты бывают. Так что у всех по-разному. Так вот, я заметила, что люди боятся заканчивать работу со мной, думая, что больше мы общаться не будем. И этот момент стараются растянуть. Мол, можно я еще вам напишу? Дорогие друзья, все люди, с которыми я работала, которым я помогла, у которых поменяла жизнь благодаря моим работам, все эти люди остались моими друзьями. Их тысячи, может и сотни тысяч, но они все считают меня своим другом, душевным другом. Понимаете, можно дружить 40 лет, и от этой дружбы не будет никакого толку. А можно дружить с человеком, не видя его, но слыша его. Как мы в юности, в молодости дружили с философами античных времен, да, как мы дружили с Виктором Гюго, как мы дружили с Дюма через его книги. Они были наши учителя, наставники, хоть эти люди ушли уже давно и остались только их труды, но не видя их, не общаясь с ними, не зная их лично, мы считали их своими друзьями, потому что на примерах этих людей мы учились жить, правильно жить, мы учились правильно дружить и много другое. То есть я хочу вам сказать, что можно быть другом людей, даже если ты лично с этими людьми не знаком, потому что твои беседы, твои труды лечат им душу, дают им стимул. Мне очень многие пишут, говорят, вы знаете, Инга, я уже думала, что жизнь закончилась, и мне не хочется жить, и теперь я вот начала верить в себя. Это очень великое счастье, дорогие друзья. Единственное, что я прошу у богов, сколько я сделала добра в этом мире, чтобы это все вернулось моему ребенку, чтобы это все когда-нибудь вышло ему навстречу в трудные минуты его жизни. Мне не нужно. Я просто это делаю и отдаю миру. И надеюсь, что так и будет. Если есть в мире справедливость, так и должно быть. Мне очень много мешали, мне очень много делали подлости, гадости, и до сих пор продолжают это делать. И очень много грязи в форумах, которые остаются навечно в интернете, понимаете?
Очень много ерунды, глупости, которые даже читать не хочется. По поводу того, дает она зазывы, а почему сама не делает зазывы. Даже головы нет у людей, чтобы думать, что, может быть, мне это не надо. Мне это незачем. Есть врачи, которые носят очки, но лечат глаза другим людям, а сами ходят в очках. Они считают, что им это не надо, или им рано, или они просто не считают нужным себе проводить эту операцию. Они считают, что им достаточно. Их так устраивает. Но они лечат других людей, понимаете? Э, Не обязательно, чтобы я тоже зазывы делала или привороты, если я просто говорю, как это можно делать, скажем, зазывы, привороты, не очень я противник этого. Это не значит, что мне тоже нужно делать зазывы. Мне это не надо. Я самодостаточный человек. Я не считаю, что это мне нужно лично, понимаете? Но дабы люди не дарили, не отдавали деньги налево-направо, я им дарю это для того, чтобы облегчить их жизнь, раз уж они это ищут. Все время пытались палки вставлять в колеса, все время пытались меня остановить, все время пытались мне мешать. Очень много. Если бы моя жизнь не была настолько сложной, я, может быть, еще больше бы сделала, хотя куда уж больше. Но в любом случае, то, что некоторые получают мою помощь даром, сегодня я сказала женщине, что она попросилась, в общем, по вопросу насчет сына. Я говорю, давайте так, я сначала поставлю его на ноги, потом подумаем о других проблемах. Она не ожидала, видимо, очень удивилась, очень растрогалась. Но я же об этом говорю все время. Я не беру плату с больных людей. Как можно брать плату с больного человека, который и так должен на лекарства тратить, на врачей тратить? Понимаете, это бессовестно было бы. Кроме того, этот человек уже своей болью, своими страданиями заплатил за это. Я не беру плату с детей, потому что для родителей очень тяжело видеть, как страдает ребенок. Иногда лучше думаешь, пусть я буду страдать, чем мой ребенок, понимаете? И когда у родителей нет выхода, а денег нету, ты берешься за это. Хотя 100 раз говорю, что лечить должны врачи. Но есть моменты, когда ты можешь помочь ребенку заговорить, говорить просто, когда он говорить не может. Ты можешь снять у него вот это бешенство, это состояние неуравновешенности, много чего еще, и ты за это берешься, сочувствуя, понимая боль родителей, которые от безысходности не знают, куда деваться. Но нет у людей денег в этот момент. То есть категория людей, которые имеют право на абсолютно бесплатную мою помощь. Есть вещи, за которые я беру плату, и так надо, откупаются люди. Вы не мне только отдаете, вы откупаетесь от этих сил, чтобы они от вас отстали. Вы пострадали, откупились и ушли. Но вы знаете, дорогие друзья, это не мешает и не мешало людям после этого даже мне подарить дорогие подарки. Никто из них не сказал, а я уже платила, зачем мне... Я и не просила этого всего, но мне люди хотят сделать. И это, знаете, это зависит от воспитания, от чуткости. У человека получилось что-то. Человек просто на радости хочет мне что-то приятное сделать, знак благодарности, отправляет мне розы. Человек хочет сделать что-нибудь, знак благодарности, потому что вот получилось вот дом продать, который там 10 лет не могли продать. Пожалуйста, я хочу вас отблагодарить и так далее. Это идет от души и от желания человека. Никто об этом не говорит, не намекает, не напоминает и не нужно. Теперь, что касается того, можно ли обращаться ко мне после того, как вы прошли у меня чистку, вас устроило и все у вас хорошо. Конечно, можете, дорогие друзья. Вы можете поделиться со мной какой-то радостью, вы можете посоветоваться со мной, если вам нужно. Многие после этого просят, там, например, за родственницу. Вот можно я дам ей номер телефона, она напишет вам. Конечно, можно. Я остаюсь вашим другом на всю жизнь, и, может быть, и после жизни я останусь вам другом, потому что вы знаете, что ведьмы, они сильные после жизни еще сильнее становятся, и многие призывают ушедших людей на помощь и для защиты. И я уверена, что с моим уходом обращение ко мне-то не закончится, а увеличится в разы. Можете обращаться, друзья мои, можете обращаться даже когда у вас уже все хорошо, когда работа с вами закончена. Я остаюсь вашим другом на всю жизнь.
Вы можете обращаться в любое время. Это же не коммерция, это же не отношение клиента и того, кто предоставляет услуги, да, или барина и раба. Это отношение людей, самодостаточных людей, нормальных людей, которые вы пришли, и вы понимаете, что вы должны откупиться от этих сил. И я понимаю, если бы это были космические какие-то откупи, понимаете, это другой вопрос. И я хочу вам сказать, что люди не о деньгах жалеют зачастую. Люди жалеют, когда идут налево-направо, теряют время, время потеряно, ничего не изменилось, еще и деньги туда-сюда отданы, понимаете? Люди об этом жалеют. Люди никогда не жалеют о том, что они отдали, получили спасение, у них все хорошо. Они даже не думают об этом, потому что деньги за магию возвращаются очень быстро, я об этом говорила. Буквально за месяц оно возвращается, может быть, в двойном объеме, потому что духом не деньги ваши нужны, им нужно видеть вашу готовность жертвовать чем-либо, уважение проявлять. Вот точно так же, как, например, шли к храму богов босиком несколько дней, останавливались, потом дальше шли. То есть они показывали, что мне настолько нужно прийти к вам, мне настолько важна эта мечта, что я готов пострадать ради этого чем-нибудь, лишь бы мне помогли, лишь бы мне дали. Бывают моменты, когда ты людям говоришь, что, вы знаете, я у вас вот это состояние снимаю, как только вам станет лучше, вам нужно будет откупиться, или вам нужно будет, скажем, уже всерьез заняться, да, убрать. Но в начальной стадии я вам помогу. Им становится хорошо, они исчезают. И они не считают нужным даже спасибо говорить. Через некоторое время возвращаются снова. Вот было все хорошо, и что-то вот... Я говорю, вы откупились от духов. Вы же должны были мне написать, чтобы я вам объяснила, как от них откупаться. То есть вам стало хорошо, вы свое взяли, исчезли и подумали, пошла бы ты. Все сделано, зачем ты нам нужна? Нет, дорогие мои, вас вернут. Вас за ухо вернут, как этих двоечников, учеников возвращает к заучу. Видали, вот как полетело на 17-й минуте? Вас вернут, потому что даже если я не беру этот откуп, духи, они возьмут у вас в любом случае. Поэтому относитесь к этому серьезно. И откуп придумала не я. Но то, что вы оплачиваете работу, и то, что у нас с вами, скажем, отношения, да, человека, который заказал работу, и того, кто выполнил, это ничуть не мешает нам с вами иметь духовную близость, душевную связь, и общаться, и обращаться ко мне за советом. Понимаете, я очень простой человек с нормальными людьми. Я очень простой, я очень, скажем так, абсолютно лишенный этой звездности человек. Невзирая на то, что меня знают сотни тысяч людей уже, невзирая на то, что я свои старые фотографии, которые не сохранила, беру уже с Гугла. Уже Гугл мой личный альбом. Вчера смотрели, мне показывают сайт, называется «Лица России». И я там есть, оказывается, я не знала. Вот. Невзирая на то, что действительно проделана очень большая работа и титанический труд, я осталась простым человеком. Я не ведьма для высших кругов и для элитных дам, и для рублевских там мадемуазелек и так далее. Я народный человек, понимаете, я простой человек, у меня нет звездной болезни. У меня есть просто желание, чтобы меня уважали, чтобы знали свое место, чтобы все-таки помнили о моем статусе, понимаете, не приходили ко мне со словами услуги, почем там картошка и так далее. То есть вот такие вот колхозные, такие быдляцкие, такие низкосортные вещи меня раздражают, потому что мой сын, когда со мной разговаривает, вы слышали его разговор, он когда хочет что-то сказать, он спрашивает: мам, можно я тебя перебью? То есть я так воспитываю его, я так хочу, я хотела бы, чтобы молодежь России вот была вот таким. Понимаете, я сегодня смотрела мальчик, который рисует кошек, собак по заказу владельцев для того, чтобы разменять на корм и кормить животных в питомнике.
на корм меняет. И достаточно талантливо, сколько ему лет? 12 лет. Он для 12-летнего мальчика очень талантливый художник. Великий человек. Я смотрю и думаю, вот спасибо его матери, что она вот такого человека воспитывает. Если бы вы читали очерки, мемуары Екатерины Великой, ведь она участвовала в создании журналов, газет, она участвовала в школьной программе создания, лично участвовала, лично принимала иногда участие в экзаменах по истории, обществознанию. Так вот, у нее есть целая книга по воспитанию внуков. Я удивляюсь работоспособности этой женщины, что она все это успевала. И вот там сказано следующее. Следует запретить детям ложь, а также тем, кто рядом с детьми. Ложь неприемлема. Запретить следует детям мучить невинных животных, котят, собак, диких животных. Следовательно, нужно, чтобы они научились ухаживать за ними, чтобы они научились любить их. Вот если по такой схеме воспитывать поколение, у нас вырастут просто аристократы, у нас вырастут такие дети. А я смотрю, в автобусе сидит кондукторша, подходит, значит, обелечивать. Здоровый мужик с мальчиком, со своим сыном, встает и эту 60-летнюю старую женщину просто кидает. Дверь открылась, он со всей силы ее толкнул на бетон и сел дальше, понимаете? И вот пример папы, что это нормально. Женщину, старую женщину, молодую, неважно, женщину можно взять, обматерить, толкнуть просто. Причем не пьяный, просто так захотел человек геройствовать. Вот пример перед глазами, кем вырастет этот сын. То есть мы своим примером своих детей растим. Мы можем говорить сутками со своим ребенком о том, что материться нельзя, а дома мат-перемат, понимаете? Мы можем говорить своей дочери, что гулять нельзя, а сами будем каждый день с разными мужиками куролесить. Ведь она это видит воочию. То есть говорить можно что угодно. Своим примером воспитывают людей, своим примером показывают, как надо, как правильно жить и прочее. Так вот, ведьмы приходят в этот мир не для богатого слоя населения, не для бедного, не для нее люди одинаковый статус, да, людей. Ведьма приходит для того, чтобы помочь людям разумно жить, правильно жить, чтобы знать меру между добром и злом, чтобы не быть слишком добрыми, а то проглотят, чтобы не быть слишком колючими, злыми, а то жизнь не сложится, чтобы знать равновесие, сохранять всю жизнь, понимаете, и жить правильно, научиться правильно по разуму жить. Так вот, я, наверное, для этого и пришла в этот мир, чтобы мои беседы, мои лекции, мои разговоры, мои ритуалы, в конце концов, мои исторические разговоры, чтобы они остались этому поколению. Может быть, люди, которые отчаявшиеся, ищут какой-то выход в этой жизни, вдруг послушали разумный разговор разумного человека и сразу поняли, все у них в голове по местам стало. Понимаете, главная наша функция в том, чтобы объяснить человеку логически, почему в его жизни так происходит. В чем причина, в чем источник. Пока мы источник не найдем, дорогие друзья, пока мы не найдем болезнь, мы не будем знать, как ее лечить. Мы должны знать болезнь, причину, первопричину, чтобы понять, как вот с этим уже бороться. Когда человек не знает причину своих бедствий, не понимает, за что ему это все дается, он никогда не сможет найти выход. И он лихорадочно ищет этот выход и не везде находит. И те люди, которые ко мне попали, они счастливчики, потому что их привели силы, им дали шанс начать новую жизнь. Не каждый достоин моей помощи. Я многим отказывала и в очень грубой форме, потому что действительно не каждый достоин моей помощи. Знаете, такая армянская поговорка, откуда ишак знает, что такое роза. Да, на то он и ишак, чтобы не понимать, что такое роза. Ну вот то же самое. Не каждый понимает, как ему повезло, что его жизнь изменится. Не каждый, дорогие друзья, не каждый это осознает. Некоторые идут просто гадать, мадать, мужиков, привороты. То есть у них примитивное абсолютно
низменные цели, такие плебейские, и им объяснять, что вы знаете, вот нужно искать иногда в себе. Вот пришла женщина, она говорит, свекровь мне делает. Я говорю, свекровь ничего не делает. Ты сама родилась такой, ты несчастлива. У тебя вот есть определенная печать в жизни, печати разные. А свекровь и прочее, прочее, это всего лишь следствие. Она была недовольна, я поняла. Я отказалась ей помочь дальше. Почему? Потому что она, у нее узкое мышление, ограниченное мышление. Она решила, что это свекровь. Все. Вот скажите, что свекровь, ей так приятно будет. А я не могу говорить то, что вам приятно. Я говорю то, что правда, то, что должно быть. Иначе меня за это накажут. Я не имею права говорить то, чего нету. От себя тяну сочинять, чтобы вам понравиться, я не хочу. Понимаете, я такая, какая есть. Вот примите меня такую грубую женщину, но женщину, которая может вытащить с того света. Хотите, я с вами буду сюсюкаться? Мои хорошие, дорогие девочки, мальчики, кисеньки, заиньки. Вот крутить, вертеть и ничем ни хрена не быть полезным. И так тоже можно делать. Можно мужчине каждый день говорить, я тебя люблю, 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 и оставлять его в самые трудные минуты. А можно ничего не говорить и быть настоящим другом, чтобы он на тебя надеялся и знал, что вот он как рядом с просто железной стеной. Можно и так, правда? Любовь проявляется делами, дорогие друзья. Любовь к людям простым проявляется заботой о них, желанием помочь им выйти из ситуации, заработать, лучше жить. Я говорю, мне приятно, если будет много счастливых людей. Мой ребенок, мои дети, мои внуки будут жить среди счастливого общества. Мне это очень нравится и очень хочется. Но люди еще никак не могут понять, что счастье не добивается насилием, счастье не добывается криками, ненавистью и прочее, прочее. Вам пример Махатма Ганди, который как проповедовал любовные перевороты в жизни, так и остался при своем мнении и своего добился, дорогие друзья. Счастье не добывается криками. Счастье заслуживают работой, трудом, желанием, стремлением и так далее. Гармония с природой, с Вселенной. Так вот, дорогие мои друзья, если я с вами закончила работу, вы не переживайте, что конец работы – это до свидания. Это не отношения между клиентами и продавцом. Это отношения между людьми. Людьми, которые один из этих людей знает какие-то тайны, которые даны не всем, и этими тайнами делится с другим человеком, помогая ему правильно жить, правильно строить свою жизнь и быть счастливым. Понимаете? Вот так и происходит, собственно говоря. Энергообмен. И если вы считаете меня своим другом, то можете считать меня своим другом до конца своих дней, и моих дней в том числе. Абсолютно не переживать. В любое время, неважно, закончили мы с вами работу, не закончили, делиться с чем-то, говорить, посоветоваться, если вам что-то нужно узнать. Всегда рада общению с вами, если будет время. Не будет времени, ничего страшного. Попросите Яну, я зайду, обязательно прочитаю, что вы хотите спросить и так далее. Не переживайте, что работа со мной – это законченное общение со мной. Нет. Общение со мной не закончено. Просто если ваша жизнь уже бьет ключом, если ваша жизнь поменялась, вы теперь остается вам только иногда очищать себя от этой энергетики, чтобы поддерживать, знаете, для профилактики, поддерживать это хорошее состояние. Все время делать на удачу, закреплять свою связь с удачей и до конца своей жизни быть удачливым, фартовым человеком. И передать эту удачливость своим детям и объяснить, и дать им эту тайну жизни, объяснить, как надо жить. Дорогие друзья, все знаменитые люди, все богатые люди, все великие люди в истории человечества доходили до этого момента, когда они понимали, как же происходит, что один человек всю жизнь не может выбраться, ничего не получается у него, не знает, как жить правильно. Другой человек вот так понял какой-то секрет удачливости и начал так жить, понимаете? А я этим секретом с вами делюсь, этой тайной. И все эти тайны очень логически разжевывая, объясняя, приводя примеры, я
оставляю вам, и не только вам, и вашим детям. Потому что на вашем примере удачливости ваши дети научатся, как доверять своему разуму, как просить потусторонний мир, как просить мир духов, как не быть этими страдальцами, как не быть вечными жертвами, а быть свободными от всего этого, жить, получать, просить, получать, благодарить и жить нормальной человеческой жизнью, ради чего мы созданы. А я вам еще раз повторю, мы созданы для счастья. Боги нас создали счастливыми, чтобы мы любили открыто и воевали открыто, не боясь. Потому что когда ты воюешь открыто, значит, ты прав. Если ты говоришь аргументами, значит, ты прав. Если ты не переходишь грань, а говоришь фактами, значит, ты прав. Быть людьми, знаете, человек – это великое предназначение. И, может быть, когда-нибудь ваши дети, ваши внуки преодолеют вот этот вот рубеж рабства и уже будут не рабы Божьи, а будут сыновья богов, счастливые люди, люди, которые здоровые и духом, и телом, и мировоззрением, и правильно живут, и правильно распоряжаются своей жизнью, не разбазаривают ту жизнь, которую им дали, а тратят на полезный труд, готовят себя для вечности, чтобы там всегда вспоминали нас и давали нам определенную энергию. Я ваш друг, если вам этого хочется. И вы можете не переживать, что заканчивая работу со мной, заканчивается дружба. Нет, дорогие друзья, всего лишь работа. Уже все снято, все сделано, уже у вас все хорошо. Мы же не можем вечно снимать эту порчу. Она снята, все уже хорошо. Все, не переживайте. Пишите, когда вам хочется чем-то поделиться, что-то спросить, посоветоваться. Всегда рада общению с вами. Если есть время, пожалуйста, всегда пишите. Даже если мы закончили работу, это не говорит о том, что мы не можем общаться с вами просто как люди. Я рада общению с вами всю жизнь. И я остаюсь вашим другом всю жизнь. И это правильно, и так должно быть. Всем удачи и всех благ.